Последние несколько недель многие журналисты муссируют тему якобы раскола Автомайдана и задают вопросы уже не только журналисты, но и многие люди по поводу того, почему у нас возникло два, две такие организации. Дело в том, что исторически так сложилось нашим координатором, нашим координатором ВВО Майдан в свое время стал Сергей Паха, и часто это имя ассоциировалось со всем движением автомагнана на Волыне. Но на самом деле управлял, управля, всей этой организацией управляла Рада, которая состояла ориентировочно из 7-8 человек, в зависимости от ситуации, где были начальник штаба, были десятники, были некоторые люди, ответственные за направление деятельности. В какой-то момент времени произошло так, что мы потеряли связь с «Автомайданом». И в течение, ну, как минимум трех недель э, перестали получать и информацию от этой организации, и какие-либо э, какие указания по поводу дальнейшего направления нашей деятельности. В результате было принято решение созвать Раду «Автомайдана» и искать выход из создавшейся ситуации. Было решено реорганизовать нашу структуру, сделать ее более четкой, поскольку на тот момент у нас уже было не несколько десятков, а несколько сотен активистов. И на сегодняшний день так это и остается, около трех сотен. И управлять таким большим количеством людей, небольшой радость, было очень тяжело. Поэтому было решено создать штаб, создать э, штаб диспетчеров организовать, э, назначить координаторов, опять же, э, новых, которые бы отвечали за сотрудничество с ГАИ, за работу с прессой, за по работе с различным по различным отраслям экономики, особенно те, которые несут наиболее резонансные скандальные э, моменты, это такие как лес, отвечающий за лес, за границу, за силовые структуры. По решению этой рады. Сергей Паха не был назначен ни на одну из должностей. Это вызвало его огромную обиду, к сожалению, в силу слишком большого количества интриг, которые возникли на этой почве. Получилось так, что Сергей в какой-то момент сказал, что он забирает все наше имущество, все то, что было куплено на пожертвования от людей, которые давали деньги на нашу организацию. Он забрал рацию, компьютерную технику, даже талоны на топливо. И ушел, забрал с собой буквально еще несколько человек, максимум, я думаю, до пяти из нашей организации. Самое проблемное, что произошло, он украл у нас наше имя, которое мы заслужили и которое у всех ассоциировалось с Автомайданом. Это Автомайдан Волын. К сожалению, нам ничего не оставалось делать, как зарегистрировать организацию с не, не, в каком-то смысле чуждым для нас э, названием Автомайдан Украины. Э, вчера буквально звонили к нам многие люди из различных городов. И обвиняли нас в том, что мы попытались присвоить себе э, уже, по сути дела, бренд Автомайдан Украины. Хотел бы сказать, что никто себе такой цели не ставил. Обвинения в рейдерстве, которые вчера звучали в наш адрес в интернете, мы не принимаем и готовы после того, что отказаться от этого имени, переименовать свою организацию в Автомайдан Луи", если общественное мнение все-таки достучится до Сергея Пахи. І вона даст на метанні. Коли створився правий сектор, коли повернуться з Києва з Майданом, ми створили правий сектор, воно волею, самою волею так сталося, що ми з автомайдану зразу стали як єдиним клопотом, ну і самоморона структура. І працювали завжди на досягнення на тих чи інших червці. Тут присутні всі хлопці, дівчата з автомайдану, з якими ми з самого початку, всі абсолютно. І звичайно, коли, у них, бачите, організація не така, як правий сектор, вона демократична організація. Постатньо. У нас більш така вертикальна організація, і ми дуже жорстко присікаємо якісь певні там, спроби різних людей там, називатися десь правим сектором. Ну, в це якісь певні провокатори. На жаль, така сталася неприємна ситуація. І я, наприклад, хлопців підтримую, тому що ми з ними працюємо весь цей період часу. Спільно вирішуємо всі ці певні проблеми, спільно патрулюємо вулиці міста і області, спільно організовуємо певні акції. І коли такі речі вносяться, це деструктивні речі, створюються якісь паралельні структури, ну це негативно абсолютно. Я б не хотів би, щоб там ну, правило акцентували увагу там, на прізвищі Сергій Пуха. Так? На імені. Ну, тому що це ну міг би зробити будь-хто певні певні кроки. Але якщо людина хоче працювати не заради там, своїх певних амбіцій, а хоче спільно працювати в рамках кампанії організації автомайдан досягати певних цілей спільно, тобто мають амбіції дійти на, на другий план. Тому що були тільки амбіції, то тобто, автомайдану не було б і ми б не перемогли спільних боротьбі. Тому я би хотів би, щоб не ну, школи певне порозуміння для нас автомайдан. Основний, який був і є, цей автомайдан, з яким ми співпрацюємо, які тут зараз знаходиться перед вами, спільно ми з ними і далі будемо працювати незалежно, як вони будуть називатися, чи автомайдан Полин, чи автомайдан Україна, чи автомайдан Вишків, мені немає різниці, звісно кажучи. Але саме з цими хлопцями і дівчатами будемо далі працювати незалежно від якої ситуації людей, які певним чином пов'язані з цим хлопцем Сергію його Особисто попереджаємо, що якщо він далі буде проводити таку політику, яку він робить, ми всю цю інформацію по його особі негативно розкажемо в ЗМІ, реально розкажемо. А по ньому інформації цікавої, є дуже багато. Дуже багато. Є речі, які доказуємо і не доказуємо, да, тому бросатися інформацією на даний момент я не вважаю можливим, тому що не вся та... Не все эти сведения, которые у нас есть, на данный момент могут подкрепляться фактами. Но тем не менее, опять же, в открытую могу сказать, что если в мой адрес, если уже говорить обо мне лично, и в адрес Леонида Голода, заступника организации, со стороны правоохранительных органов будут, будут действия по какие-либо который завершатся нашим арестом, я однозначно это связываю с Сергеем Пахой, Потому что в этом случае у нас есть свидетели о сговоре Сергея Пахи с некоторыми представителями прокуратуры и милиции по фальсификации, по фальсификации избиения или нападения возможного на Сергея Паху, которое потом свяжут с нами и таким образом мы можем попасть, ну, как минимум, подарить. Поэтому светили и есть и готовы в случае чего выступить в открытую наличие.